Она была красивою и юною, такой чистой, как капля росы. Ее душа переливалась струнами, она верила в знаки и сны. В ее глазах тонули очень многие, камни вниз их тянуло до дна. Дрались за нее демоны и боги, но неприступной осталась она. А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрей, когда она лишь думает о нем. И так хотела стоп-стоп-стоп сказать себе, свои чувства спрятать за замком. А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрей, когда он просто смотрит ей в глаза. Уже не в силах стоп-стоп-стоп сказать себе, она бесповоротно влюблена. Казалось, что расставлены все точки и что сценарий написан